I yeah. yeah. Развития этого района большая здесь очень удобный район мы провели сюда сеть электроэнергии воду газ и так далее и так далее. здесь будет жить комфортно тем более что и трасса рядом магазины школы и речка я тоже когда-то получал ключи от компании федорченко на металлургов 32 Николаевич, это было лет 10 назад наверное вы знаете Прожив там, я не имел проблем, потому что дом был новый, красивый, хороший. И были молодые, добрые лица, такие же, как сегодня у вас, с которыми мы прожили плечу, плеч, будучи соседями, и нас все это только радовало. Я сегодня хочу поблагодарить компанию Федорченко за то, что в такой тяжелый и лично вас за то, что в такой тяжелый момент. В такое тяжелое время мы сегодня говорим о прекрасном. Мы сегодня можем говорить о том, что мы имеем возможность сдавать дома и дарить радость людям. Я присутствую здесь как выполняющий обязанности мискового головы. Почему я приехал? Потому что я знаю, что будут проблемы. И я хочу вам сказать, что я всегда готов к их решению. Обращайтесь, и компания, и вы, дорогие жильцы создавайте ОСББ, мы будем в этом вам помогать. ЖЭК этой компании, я думаю, один из лучших ЖЭКов в городе Сумы. Я приехал к вам для того, чтобы мы вместе с вами начали заботиться об этой территории, которая будет называться вашей Прибудынковой. Я сегодня приехал к вам, чтобы разделить вашу радость, поздравить вас и пожелать вам всего самого-самого лучшего. Счастья, здоровья,

Доловченко Андрій Іванович. Це нове життя в цьому будинку. будинку по вулиці Прокопніва, 39 Робзла. Повітаємо облисками і запрошуємо всіх подивитись на новенький будинок, побудований компанією Віктора Педорщенко.